Вот такой комплект, сколько он стоит? Я смотрю, Умывальник здесь стоит 90 тысяч, тумба 60 тысяч. 150 тысяч Да. за вот это. Ладно, на самом деле это не шутка, это Laufen в спеццвете. Видите, отбортовочка классная. Но мы его отдаем за. Умывальник отдавайте за 1030. То есть делайте в районе 70% скидку. И тумбочку можете отдать за 40 тысяч. То есть комплект за 70 тысяч можете отдать. Так, идем дальше. Это у нас Laufen. Он и так хорошо продается. 80 сантиметров. Ну, если что, для наших клиентов 20-30% тоже разрешаю сделать. Так, душевая система вот такая золотая, классная, с термостатом. 30% можем отдать. Так, пойдем дальше.